Мия, мне сложно признаться в этом, смотря тебе в глаза. И именно поэтому я записываю этот монолог на видео. Мия, я помню тот момент так ясно, что иногда мне кажется, он все еще происходит. Как будто время замкнулось, как будто я до сих пор бегу, все бегу, не в силах остановиться. Перед глазами тени деревьев, холодный воздух, который режет легкие, влажная земля и твой голос где-то позади, как эхо, как крик, который тонет в ветре. И я побежал. Я убегал от медведя и оставил тебя одну. Эти слова я повторяю внутри себя, как заклинание, которое не могу развеять. Я оставил тебя одну, и сколько бы лет ни прошло, этот миг останется во мне, как вбитый гвоздь. Ты стояла там, Мия, с широко раскрытыми глазами, не успев даже понять, что происходит. А я бежал. Не потому, что хотел, а потому, что внутри меня все кричало. «Беги!» Я не думал. Я не выбирал. Это было сильнее меня. Тело сделало то, чему его когда-то научила боль. И с каждым шагом я чувствовал, как внутри меня что-то ломается, будто хрупкое стекло трескается все глубже, пока не становится пылью. И я слышал твой крик. Он смешался с шумом ветра, с хрустом веток под ногами, с ревом зверя позади. И все это стало одним большим ужасом, который заполнил все пространство вокруг. Я хотел повернуть назад, я крикнул внутри себя, но тело не слушалось. Оно бежало, как когда-то маленький мальчик, запертый в темной комнате, который бежит от темноты, даже если некуда. Тогда, в ту ночь, я понял. Я не побежал от медведя, я побежал от самого себя, от ребенка, который все еще живет во мне, все еще боится, все еще не знает, как остаться. Когда я выскочил на поляну, я остановился и впервые ощутил не страх, а пустоту. Абсолютную, ледяную пустоту. Я слышал, как кровь стучит в висках, как собственное дыхание становится тяжелым и неровным. И понял, я сломался. Я не знал, жив ли я. Я не знал, где ты. Я просто стоял и не мог дышать. И в тот момент все мое прошлое вернулось. Все как удар, как будто лес открыл внутри меня детство, от которого я бежал всю жизнь. И я понял, почему я убежал. Не в тот вечер. Позже, может быть, через дни, через недели. Это не медведь заставил меня бежать. Это был страх, которому я учился с детства. Когда я был ребенком, я часто оставался один. Дом казался огромным, стены чужими. Мама говорила, что нужно быть сильным мальчиком, а отец просто уходил. И я научился прятать все внутри. Слезы внутрь, страх внутрь, боль тоже внутрь. Никто не должен был видеть, что я боюсь. Я помню ту ночь, когда мне было, наверное, 6. Свет выключили, дверь захлопнулась. Темнота была настолько густой, что я слышал, как бьется мое сердце. Я звал тихо, потом громче, но никто не пришел. И тогда я понял, что плакать бесполезно, что если хочешь выжить, нужно молчать, нужно ждать, нужно убежать внутрь себя, где никто тебя не найдет. И эта реакция убежать стала частью меня. Как будто внутри встроен невидимый механизм, который срабатывает, когда страшно. В ту ночь с медведем этот механизм проснулся. И я побежал. Я побежал не от зверя, а от детского ужаса, который ожил во мне. Томми был другим. Он был светом, когда я тонул в темноте. Он умел смеяться в лицо страху. Он умел превращать ужас в игру, переводить боль в шутку и тем самым защищать себя от нее. Когда нам было страшно, он смеялся. Он говорил: «Ну вот, еще одно приключение». Я же молчал. Я прятался в себе. Он как щит, который отводил угрозу. Я как тень, сшитая из страха. Он выходил из боли со смехом, я со шрамом. И в ту ночь я понял, что мой способ жить
больше похож на не жить, а выживать. Что я запрограммирован на бегство. Что каждый раз, когда я чувствую угрозу, во мне просыпается тот мальчик, оставленный в темноте. Мия, я не хотел. Я правда не хотел. Когда я выбежал из леса, я стоял дрожа, сжимая ладони до боли, и шептал твое имя. Но звуки застревали в горле. Я понял, что сделал то, чего клялся никогда не делать, оставил того, кого люблю. Это чувство, это разрывающее сознание. Оно не отпускает меня до сих пор. Оно живет во мне, как пульсирующий след. Мия, с тех пор я живу между двумя мирами. Страхом потерять и любовью, которая заставляет остаться, несмотря ни на что. Я часто думаю о тебе, о том, как ты стояла там и как я бежал. И каждый раз, когда я вспоминаю, внутри все сжимается. Я живу с этой болью, и, может быть, она никогда не уйдет. Но, знаешь, я начинаю понимать, боль — это не враг. Она не разрушает меня, если я перестаю от нее убегать. Она напоминает, что я живой, что я способен чувствовать, что я способен любить. Ты — мое напоминание об этом, о том, что рядом с тем, кого любишь, нельзя быть наполовину живым, что любовь требует быть здесь, не убегать, не прятаться, не растворяться. Иногда я представляю, как все могло быть иначе, как я бы вернулся, как я бы встал между тобой и зверем, как бы держал твою руку и не отпустил, но реальность не перепишешь. И все, что мне остается, это учиться быть другим, учиться оставаться, учиться держать страх рядом, не убегая от него. Томми бы пошутил, сказал бы: «Ну ты драматизируешь, брат. Медведь — это просто медведь». Он бы рассмеялся, хлопнул меня по плечу и перевел бы все в игру. А я так не умею. Я чувствую глубже. Каждое воспоминание проживаю заново. Каждую боль прожигаю изнутри. Может, поэтому я и не похож на него. Может, поэтому я — это я. И знаешь, возможно, я больше не хочу убегать. Да, я все еще боюсь. Но теперь я хотя бы знаю, откуда этот страх. Теперь я вижу его. Я понимаю, что он просто тень меня. Та часть, что хочет быть защищенной. Я остался в боли, Мия, но теперь осознаю, не как тогда, не убегая, а просто оставаясь. Пусть боль будет со мной. Пусть она напоминает о том, что я способен любить. Пусть она станет мостом между моим прошлым и нашим настоящим. И если когда-нибудь ты почувствуешь, что я снова отдаляюсь, помни, я не ухожу, я просто учусь оставаться, учусь быть рядом, учусь дышать в темноте, не убегая. Моя боль — мой учитель, мой страх — это мой путь, а ты, Мия, тот свет, который я наконец научился не терять.